Друзья, вы спросите, что у меня в руках за конструктор? Я вам отвечу. Это наша новинка. Костровая чаша от Казанайбай. Пойдемте покажу, как она собирается. Так, у нас в комплекте 6 вот таких плашечек для основания. При установке следите, чтобы выпуклые части были сверху, оказались сверху. Все очень легко и просто собирается. Таким нехитрым образом наше основание готово. У нас тут не очень ровно, но прелесть нашей чаши, что ей не нужна ровная поверхность. Можно взять ее с собой и устроить себе классную зону где-то в лесу. Основание чаши. Все прорези должны совпасть с выпуклыми частями основания. И 6 боковушек, которые вставляются в прорези рядом. Вот такая прекрасная конструкция у нас получается. Сейчас запалим, покажем эту красоту в действии. Очень большое преимущество этой чаши в том, что она раскладная. Если мы ее сложим, она занимает место, ну просто нисколько. Ложите ее на дно багажника, с собой в поход, в лес, еще куда-то. Быстренько разложили, 3 минуты, все, наслаждайтесь пламенем. Если вдруг у вас с собой не оказалось мангала, казана или чего-то подобного, то ничто вам не помешает приготовить вкуснейший шашлык на прекрасной чаше для костра от Казанайбай. Сейчас покажем. У нас, к сожалению, не оказалось здесь 82-х шампуров, есть только 62-е, поэтому полностью по длине они не лягут. Но благодаря прорезям в корпусе нашей чаши нам ничто не помешает вывесить их вот так, к краю, подгрести уголек и жарить наш шашлычок. Будем периодически менять эти 2 шампура местами. Конечно, это не самый удобный способ жарки шашлыка, бывало и удобней, но главный результат – мяско жарится. Гляньте, какая красота у нас получилась. Идеально. Попробуем. И отдохнули, и поели.